Господи, именем Иисуса, я так хочу, чтобы ты проговорил твоему народу сегодня и подкрепил расслабляющие руки и дрожащие колени. Подкрепи, Господь. Твои люди служат Тебе от всего сердца, добровольно, только по любви к Тебе. И мы все сталкиваемся с различными ситуациями. И я прошу Тебя, Господь, в эти все трудности, пускай помазание придет Твое сегодня. Помазание на подкрепление. Помазание и благодать на усиление. Чтобы проходить через все, чтобы дьявол не поставил на наши пути. Проговори ясно нам сегодня, Господь. И пускай будет освящение Твоим Духом. Во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий скажет. Вообще-то лидерство, это то же самое, как за лидерство надо всегда платить цену. Чтобы быть лидером, чтобы состояться как лидером, вообще желание стать лидером, это жертва. Это жертва. И все лидеры всегда платят определенную цену. Мы, допустим, радуемся сейчас относительно Украины, что Ющенко победил, и мы рады за его слова, что он говорит, и так далее. Но однажды я слышал его интервью по телевизору. Ему задали вопрос, какую цену вам приходится платить за эту победу? Какую цену вам пришлось платить? А он говорит, если я вам расскажу, то, как я себя чувствую чисто физически после этого отравления, что только я даже не хочу вам сказать. Это пускай останется между мной и Богом. Спина, ноги, связки, по ночам не спать. Он говорит, даже не стоит начинать говорить. Слушай, кто-то положил свою жизнь на алтаре, чтобы в стране была потом лучше сейчас. Вот это позиция настоящего лидера. И именно после того, и вы даже не представляете, какие были давления, КГБ, прокуратуры, всякие прессинги. Вот, лидер пойдет на то, чтобы заплатить любую цену, проходя любую трудность, потому что он знает, что он, как зрелый лидер, и любой зрелый лидер понимает, что трудности не уничтожают настоящих лидеров. Трудность не уничтожает. Что трудность делает? Трудность подкрепляет и помогает настоящему лидеру всего лишь наращивать мышцы, мускулы. Настоящий лидер только это и понимает. Только это понимает. А тот, кто не настоящий лидер, никогда это не поймет. И он не понимает этого. Трудность не уничтожает. Трудность это как вызов, который потом становится как трамплин, чтобы подняться на следующей ступени успеха или возрастания, который Господь хочет привести лидера. И поэтому он не сдался. Он знал, что гангази выразили голову, он знал, что его хотели убить, но он знал, что если он из-за этого убежит из страны или сдастся, так никогда не исполнится его призвание, его цель, которую он перед собой ставит. Не просто цель стать президентом, но цель поднять и создать новое государство. И теперь он так прославился на всю страну. Тем больше лидер платит цену, тем выше его награда, и тем больше его слава. Поэтому, друзья, давайте не будем смущаться от того, что где-то тяжело. А лидер, который не желает платить определенные цены, времени, труда, энергии и так далее, все равно ему придется не быть лидером, а быть последователем. Он не сможет быть лидером, потому что ты не можешь спать, жить как хочешь, кушать когда хочешь, делать что ты хочешь, и все равно думать, что кто-то будет за тобой ходить. Да, определенное время еще какие-то люди будут за тобой идти. Потому что еще не знают. Но как только что они начинают чувствовать, что они уже тебя перегнали, и что они уже больше тебя знают, все, они начинают исчезать по одному. Потому что они поняли, что ты для них не авторитет, или ты не есть
вдохновение для них, что они за тобой не могут следовать. Потому что если последователи только заметят, что лидер не показывает пример для подражания для них, у них теряется всякий интерес в том, чтобы следовать за ними. А самый главный аргумент, чтобы за тобой, как лидер, следовали, это то, как ты жертвуешь. Люди, когда видят, какую цену ты платишь, чтобы их вести, тогда их вера в тебе увеличивается. Тогда они по-настоящему знают, что ты достоин того, за кем можно идти. Так что, наоборот, надо даже демонстративно порой идти на жертвы. Есть лидеры, которые думают, которые прячутся от трудностей, которые избегают неудобства, неприятностей. И они думают, что никто не видит. Наоборот, надо, чтобы люди видели твои жертвы, чтобы люди видели твои трудности. Это то, что тебя, наоборот, доставляет очки перед теми, которые ты видишь. Но когда нету таких трудностей, когда нету таких сцены, которые ты платишь, и они ничего не видят, нету аргумента у них еще продолжать за тобой идти. И поэтому, когда у них получается малейшая возможность, они тут же воспользуются им, они уходят из своего лидерства, из своего руководства. Конкретно, я хочу говорить о 4 или о 5 основных ценах, которые вам надо платить. Первая цена, которую надо будет платить, это то, о чем мы начали. Это личная жертва. То есть, если вы хотите быть лидером, одному человеку, 2 человека, 12, 25, вам надо знать, что вам надо просто смириться и согласиться с тем, что вам придется жертвовать свои какие-то личные удобства, жертвовать какие-то свои личные интересы и жертвовать какие-то свои личные привилегии. Это то же самое, как у нас здесь на прославлении, или когда-то было давно, что лидер группы сам не ходил на занятия, на такую школу, лидерскую школу или что-то. А потом его люди начали ему просто, он даже не понимает почему. Потому что он на репетиции ходит. А потом его люди начали, он хочет, чтобы к нему ходили, а он сам не ходил к старшему. Но написано, что Бог поругаем не бывает. То, что сеет плоть, пожнет из плоти. То, что сеет духа, пожнет из духа. Если ты твоему лидеру не поступаешь добросовестно, ты не ходишь, ты не занимаешься, ты не делаешь то, что тебе говорят, и ты хочешь, чтобы эти тебе просто автоматически за тобой ходили, слушай, люди не дураки, они видят, как ты себя ведешь. И они потом становятся бунтарями тебе. И ты не будешь понимать, почему на тебе бунтуют. А потому что ты сам пример такой подаешь. Поэтому даже если тебе неудобно, раз ты уже лидер, и говорят, что общее лидерское, или что тебе надо идти. Даже не потому что тебе это надо иногда. Потому что иногда мы уже это знаем. Но иногда тебе надо идти ради тех, которые тебя видят. Которые за тобой ходят, которые следуют за тобой, чтобы показать им хотя бы пример. Это важно. Неудобно, устал или плохо, но все равно лидер, он идет не ради себя, он идет ради людей. То есть ты жертвуешь собственным комфортом, жертвуешь собственным удобством. Если вы найдете где-нибудь эффективного лидера, или сильного лидера, у кого все получается, я могу вам показать на лидера, то больше всего себя обделяет, который жертвует больше всего, который жертву приносит. Конечно, Марка, 10 глава, 44-45, мы знаем это место Писания, но можно посмотреть еще. 44-45. На эти лидерские, вы знаете, люди из Фастова приезжают. Люди из Ирпена, люди из Браваре,
44. И кто хочет быть первым между вами, да будет всем рабом. Ибо и сын, вы знаете, быть рабом кому-то ты хочешь, тут еще хуже, ниже тебе. Вы думаете, это что? Это удобно? Нет, это жертва. Ибо и сын человеческий не для того пришел, чтобы ему служить, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих. Так что надо быть примером. Следующее. Трудность, которая бывает. Это же трудность, да? Это трудность. Я не знаю, как для вас не трудность, но для меня это трудность. Если вы заметили, если я в Киеве, не может быть такого, что я в Киеве, и я остаюсь дома, допустим, на ночной. Просто не могу спать. Совесть меня просто убьет. Пятницу, что я даже не знаю, куда себе тогда. Как я даже пойду лечь спать? Какое оправдание я должен себе найти? Я даже не знаю, как это. Наверное, сначала сердце остановится, прежде чем голова прикоснется к подушке. Даже если на 5 минут я все равно приеду. А если ты уже приедешь, то уже на 5 минут нельзя. Иногда я приезжаю на ночной, я не могу попасть на ночной. Потому что столько людей, я сижу с 10 или с 9 до 6 утра только в офисе, чтобы разбираюсь с вопросами. Боже мой. А вы думаете, что мне это нравится? Нет. Но это цена, которую надо платить. Вот я приезжаю с Америки или из откуда-то 18 часов полета. Если это пятницу, я еду сюда сразу. Даже с аэропорта. Почему? Не потому что нужно. Я лидер. Что я думаю? Как это кто-то там будет? А я их лидер, я их пастор, и я в стране могу, и меня нет. Не могу просто. Или трехдневные посты, которые у нас есть. Но как это... Даже если мы уже распределили кто-то там, я думаю, но кто-то живет, кто-то же там. То есть ответственность. И это жертва. Так что это неудобно, это жертва, это цена, да, но вот это наша цена, которую мы платим. Но Бог потом делает первым. Платил цену за то, чтобы быть последним, а Бог тебе потом делает первым. Это уже награда конкретная. Вторая цена, которую нужно заплатить как лидер, чтобы быть лидером, чтобы состояться как лидер. Знаете, это отверженность. Будет все равно отверженность какие-то. Определенные меры отверженности бывают. Допустим, мы только посмеялись с одним нашим братом здесь, пастором. Но ситуация такая, что этот пастор приехал из другого города, и он за меня переживает, и говорит: пастор, за вас такой, говорит, там город, откуда он приехал. Все думают, что вы вообще сущный садист или сущный Сталин вообще. Что есть вы такой, самый. Потому что один пастор распространяет это все. А этот пастор не звонит, не пишет письмо. Даже, и как раз он ко мне подошел, пастор, и говорит, этот наш брат здесь, пастор, говорит: пастор, надо решить этот вопрос, потому что, уже вообще там все думают, что все просто против вас. И потому из-за этого пастора. А я говорю: слушай, я же только что пообедал с этим пастором, который ты говоришь, что не может быть, чтобы он обо мне такое говорит. Он говорит: пастор, я же только что говорю с людьми, которые с этого города, они знают. Я говорю: ладно, давай я его позову. И он только что идет с моего офиса. И только что мои еды съел вообще. Мою еду съел. И я его зову, я говорю: ладно, пастор, иди сюда. Вот наш брат здесь говорит, что ты распространил такую молву обо мне, что теперь уже все обо мне так думают. Он говорит: а кто это брат? Я говорю: вот он брат. Я говорю: правда, люди так говорят обо мне? Он говорит: да. А я говорю: что ты скажешь, что я делаю, чего ты на меня такой? Он говорит: не. Короче, уже неудобно. А вся страна. А я понимаю, что это правда. То, что говорят, что там все так думают и так далее. Это нормально. Это абсолютно нормально.
неприятно для плоти, но это не значит, что это ненормально. Слушайте, даже в одной церкви здесь спасение Божьим. Не то, что даже в спасение Божьим, у нас спасение Божьим много. Даже здесь в центральной церкви. Вы можете здесь быть лидером, даже быть пастором, пасторство Божье здесь. И чувствовать себя все равно не принято и отвержены. Бог делает порой. Иногда вы можете чувствовать себя просто изолированы. Вот мы сегодня с пастором обсуждали вопрос. Ну, потому что один пастор, тоже из моего духовного света, я не могу его, полгода не могу его заставить, чтобы он пришел на духовный свет. Не приходит и все. И у меня была возможность с ним поговорить. Я говорю, чего ты не приходишь на духовный свет? Я тебя исключу. Он говорит, не могу ходить. А чего? Меня все не любят. Меня не ненавидят. Но я не могу их видеть. Они меня не воспринимают. То есть, такое может быть даже. И когда ты такое чувствуешь, это не проблема этих людей. Я хочу, чтобы вы знали. Потому что мы начинаем думать, что эти люди против меня, или эти... Потому что мы все с вами не то, что можем попадать в такие ситуации, мы будем попадать в такие ситуации. Мы будем переживать. Если ты лидер, будешь платить такую цену. Будешь попадать в такую ситуацию, что ты думаешь... Может быть, эти люди, которые вроде бы тебя отвергают, может быть, они даже это не замечают. Может быть, они даже не умышленно это делают. Или даже умышленно, пускай будет умышленно. Пусть будет умышленно. Но тебе-то... Чего тебе из-за этого против Слова Божьего идти-то? Или вообще умереть? Ну, вообще, особенно... Это хорошо, что вы еще лидеры здесь. Но вот попросите у тех, которые пастора из посольства Божьего, едут в другие города, начинают церкви. Вот они знают, что такое отверженность. Вот они хорошо знают, что такое отверженность. Ты приезжаешь в город, и целый город уже настроен, так, вот Sunday, у вас большая церковь, вы думаете, что вы сейчас приедете, вы думаете, что вы... И все как будто сговорились, и тебе... Вы даже не представляете, как я... В этот город, когда я сюда приехал, я знаю, как люди думают, потому что люди не любят, когда ты начинаешь входить в их территорию и начинаешь еще больше успеха иметь. Это тяжело. Вы даже не знаете, сколько лет мне приходилось просто вот ходить, как дурак просто. Но я специальный дурак. То есть... Ну, как бы... Да, умышленный дурак такой. Как, вы знаете, бывают такие ситуации. Вы помните, как Давид, да? Когда его хотят убить. Слушайте, вообще есть такая логика. Если ты знаешь, что люди, которые в этом, которые хотят, тебя не воспринимают, они сильнее тебя. Если ты видишь, что их силы и влияние больше тебя, их средства и возможности выше, чем у тебя, надо делать одно из двух вещей. Либо склоняться, либо воевать и быть уничтожен. Потому что, когда ты стоишь против того, который мощнее тебя, слушай, Саул, да? Или как, Саул, у него в руках стрела. И если ты еще грудь твою какой-то будешь натягивать перед ним, и не наклонишься, твоя голова вылетит. Поэтому, когда я начал эту церковь здесь, я ходил по пастору Генри, пастору Гаврилюку, пастору Юрию Ганшурову, ко всем, которые тогда были. И я им говорил, вы мой отец, вы мои отцы в этом городе. Я вас принимаю как отец, как отцы. Я смиряюсь под вами. Я никто. Я всего лишь молодой человек, который приехал. Но я чувствую потенциал свой, что скоро обгону. Но пока еще не обгнал, значит, я никто. Короче, я ходил. Это первый вариант. Либо так ходить, но если ты не сможешь наклониться, меч летит, и голова летает. Это первый. Надо уметь наклониться. Следующее.
Если люди, которые отвергают тебя, или которые притесняют тебя, или которые тебя... Что такое наклоняться? Это значит, служить им, просто благословлять, просто побеждать их любовью. Это первое. Второе, что нужно делать. Иногда есть такие категории людей, которые тебя отвергают, что они идут впрямую вообще. И даже никакая твоя любовь, никакая проявленная любовь вообще не проходит. То есть, как бы ты ни проявлял, они тебе вообще еще больше ненавидят. В этом случае надо поступать опять же, как Давид. А что он сделал? Он превратился как сумасшедшего. Вы помните? Но как будто он, прикинулся, да. Притворился на то, как будто он сумасшедший. И иногда, друзья, нам надо, я это очень сильно, очень часто применяю, как будто я дурак. Нет, это правда. Бог, между прочим, это Бог ему сказал так, Давиду, это Бог ему сказал. Делай себе как сумасшедший. И они думали, что он уже все, это не он, это вообще другой. И они прошли, и вот так Бог его спас. Но если вы будете видеть отвержение, и вы будете говорить, а я тоже не буду приветствовать, а я тоже, я не хуже, а я чем я это, а что, не приветствовать со мной, значит, я тоже не буду, это будут женщины такие, значит, я тоже не буду, а чем я со мной, я что-то, если ты будешь, твоя голова заплатит эту цену. Особенно, вы понимаете, какую ситуацию я говорю, надо это делать? Когда ты знаешь, что эти люди еще сильнее тебя, ты еще не дорос. Поэтому первые 4 года нашей церкви, когда я даже вступил в харизматическое объединение. Знак смирения и сокрушения под ним. Я говорю, что хотел со мной? И первые 2 года они обсуждают, если кто-то из вас ходил на эти городские собрания, тот поймет, что для меня, для нас, с нашим духом, это каторга, даже, это просто духовная каторга, потому что, обсуждают такие темы, так молятся, такие, что если даже моя домашняя группа будет так вести собрание, надо разогнать их все. А что? Смирайся. И обсуждают такие темы, я думаю, за 2 минуты можно решить. Но я себе молчу, как будто я ничего не знаю. Они, которые сразу приходят, а я знаю, как все делать. Но когда я вижу, что я уже доказал то, что я хочу им сказать, которые они все равно не воспримут у себя, я уже построил церковь, которая больше, чем из них всех, тогда я начну говорить, слушайте, чего вы мучитесь? Делайте, что делайте. Я начну говорить им, хочу помочь. Но когда они уже не воспринимают, теперь я-то уже, теперь самодостаточно, я уже достаточно, чтобы... Поэтому я отошел от этого объединения. И могу, я уже, не знаю, когда это Давид, было время, когда он наклонялся так, и это, стрела над его головой, несколько раз. Но было время, когда он был сумасшедший. Но когда к нему уже пришли, и помазали мантии, когда Самуил первый раз помазал, старцы Израилевы помазал 2 раз, тогда все, он уже не спрятал, он уже не прятался, то есть авторитет уже пришла Божия, подтверждение уже пришла, но Божия скипетр уже пришла. Поэтому, братья и сестры, иногда Бог будет допускать такие отчуждения, даже там, где мы думаем, что мы должны быть дома, чтобы вас вызвать у вас, чтобы посмотреть на вашу реакцию. Какая будет твоя реакция? Реакция будет мести, смирение, или реакция будет агрессия, или реакция будет, наоборот, сокрушение, или реакция будет, такая твоя, чтобы дать обратно. То есть,
Если Бог не допустит такие вещи, никогда не выявится, что у тебя внутри кроется. Допустим, ты думаешь, Господь, освободи меня от гнева. Аллилуйя. И ты думаешь, что все уже сделано, Бог меня освободил. Откуда ты знаешь? Единственный способ, как знать, Бог тебя освободил от гнева или не освободил, это пока кто-то тебя не обидит. И поэтому Бог допускает, и брат налетает на тебя, и как наезжает, и все говорит, или сестра. И ты еще говоришь, чтобы Бог тебя освободил от гнева. Но на тебе, значит, дорогой, ты еще не свободен. То есть иногда мы думаем, Бог, освободи меня, дай мне, чтобы я простил. Но как ты можешь знать, Бог тебя дал благодать прощать или нет, если тебя не буду обижать? Ну скажи. Именно когда тебя обидят, тогда будут обижать, тогда ты сможешь знать серьезно, Бог, ответи на мою молитву. Теперь прощение, дух прощения есть у меня или нет? Вы поняли, да? Даже от твоего пастора ты можешь это чувствовать. Отверженность определенная. От твоего лидера или от твоих людей. Ты можешь быть в церкви и чувствовать какое-то отвержение. Меня не понимаю. Ты имеешь видение, да? И ты ходишь от пастора к пастору. Все говорят, а у нас в церкви это не ходит. Но в церкви у нас это не воспринимаем. А у нас такое нет видения. И ты думаешь, чего мне все такие? Бог уже знает твою реакцию. Бог уже знает твое сердце. И это одна из сцен, которую надо видеть. Допустим, на днях у нас было собрание со всей Украины, с Джоном Максвеллом, было позавчера собрание с епископами. Все старшие со всей Украины приехали. И после собрания один, он же меня любит, как бы, и говорит, пастор Сан, давай сюда, я с тобой еще поговорю, а он сам, и переживает, как я буду реагировать, а я же спокойно. И он говорит, слушай, не обижайся, я просто, Бог тебя понял, ты уже большой человек, но я скажу, вдруг, чтобы, хорошо. И он начал говорить о том, что, слушай, они получили наши оранжевую революцию, и говорит, как мы видели эту оранжевую, когда я смотрел эту кассету, 2 раза мое сердце просто сжималось вот так. Почему? Потому что как ты можешь взять на себя роль Мессия? Но вы знаете, там же я говорю, я беру ответственность. Но я же не буду начинать говорить, что это мы на разные уровни откровения находимся и так далее. Если ты будешь на это смотреть, слушай, ты вообще упадешь в депрессию. Кто реагирует на вот такие вещи, будет в депрессии. А вы знаете, что я сказал? Я говорю, молодец, пастор. Ты знаешь, другие бы ничего не говорили, они бы только за спиной говорили. А ты такой искренний. Я говорю, давайте я тебя обниму. Что? А правда? Все равно не поймет. Потому что разные уровни откровения, разные уровни, понимания, разные уровни разумения. Человек не дошел еще до этого. Отверженности будет. И отвержение будет. Но самое главное, чтобы ты это не принял. Важно не то, что посылается против вас, или что происходит с вами, а важно, как вы на это все будете реагировать. Так что это есть проблема, которая будет у всех лидеров. И не думайте, что вы единственный такой. Если вы хотите быть лидером, это значит, вы идете впереди всех. А если вы идете впереди всех, значит, вы кого-то опережали. А если вы опередили, значит, кое-что, что вы поняли, благодаря чему вы вырвались вперед, значит, им еще это не открыто. Они еще это не поняли, потому что если бы они уже это поняли, они бы тоже уже вырвались вперед, как вы. Но раз они еще там сзади, значит, что-то вы уже, что-то больше знаете. И когда вы это делаете, они будут судить вас и обсуждать вас на уровне того, что они еще вчера знали. И на том уровне, где вы вчера были. И они начинают говорить, он же возгордился, брат.
или что-то подобное, или он больной, или он что-то с ним, или он ненормальный, или... Потому что ты сделал шаг из толпы. А лидер как раз человек, который выходит из толпы, чтобы вести других. Так что это нормальная отверженность. А если ты уже вышел из толпы, это уже не братство нарушается. Ты уже вышел из толпы. А вышел из толпы, значит, что уже все, прекратилось братство, дружба, ты уже все, вышел из толпы, ты сам себе уже отвержен. Ну, ты сам уже отверг их, или сам самого себя отверг. Понятно, что я пытаюсь говорить, нет? Так что это нормальная сцена, которую вы будете переживать. Может быть, есть кто-то из вас здесь сейчас, который как раз это чувствует. Что я у себя уже не... Есть такие, да? Да, я уже себя не чувствую в своей тарелке в этой церкви, или в этом служении, или в этом... Я не знаю, что происходит. Я чувствую, что это моя церковь. Я чувствую, что это мое служение. Я чувствую, что это мое место. Но почему так происходит? Бог тебя готовит. Бог тебя готовит. И это нормально. Кто-нибудь слушает меня сегодня? Третья сцена, которую нам всем придется платить. Все мы будем платить такие цены. Это цена одиночества. От одиночества, отверженность и одиночество — это разные вещи. Отверженность люди конкретно тебя не принимают. Конкретно тебя отталкивают. А одиночество ты сам, это состояние внутренности. Самочувствие внутреннее. Допустим, как это может быть? Я раньше думал, что отверженность — это внешнее выражение фактов, констатированные фактов внешние, что с тобой происходит внешне. Нет, отверженность вообще не имеет ничего общего с тем, что происходит с тобой внешним миром. Или сколько людей вокруг тебя, или что. Это не отверженность, а одиночество. Одиночество — это внутреннее состояние души. Одиночество — это внутреннее состояние души человека. Что это значит? Есть люди, особенно женщины, которые в основном думают вылечить одиночество через мужчин или через отношения. И очень часто попадаются. Спросите, 60% людей, которые страдают от одиночества, это люди, которые либо имеют семью, либо имеют какую-то компанию. И между прочим, когда люди пьют в компаниях, причина, почему они пьют как раз, и есть одиночество. Вот спросите у алкоголиков или у наркоманов, они вам скажут. У них есть компания, где они пьют, где они колятся или блудят. Но а потом они все равно одиноки после этого. То есть одиночество — это душевное, внутреннее состояние души. Так что вот лидер, особенно это чувство, эта атака приходит именно особенно на лидеров. И это чувство для лидеров может обостряться иногда. Хотя вы лидер, хотя вы должны других поднимать, иногда вы будете такие вещи переживать. Вы замечаете, что я учу о трудности и опасности искушения по-другому сейчас, да? То, что я писал в книге, это совсем другое, правда, да? Потому что я знаю, что вы это уже знаете. Дай Бог, если вы читаете мою книгу. Когда научитесь руководить, там совсем другие вещи. Но здесь другие. О чем речь? Речь идет о том, что иногда Бог сам создает такое положение и ситуацию, чтобы мы с вами именно чувствовали себя, как будто мы одни. Потому что Бог порой, Он хочет, чтобы ты научился ходить с Ним. Потому что Он хочет тебя делать лидера. А лидер должен уметь получить руководство от самого главного. Слушать его голос и быть водимым им. Чтобы ты потом мог вернуться и вести других, ты должен быть сам быть водимым Духом Святым. Это с одной стороны. С другой стороны, иногда Бог создает и ложит нас в такую ситуацию одиночества, чтобы мы искали Его. И чтобы ничего больше нас не... Третье, чтобы ничего больше нас не удовлетворило, кроме Него. Чтобы наше удовлетворение было ни в компании, ни в друзьях, ни в товарищах, ни в церкви, ни в группе, ни в
людей, ни в лидера. Вы знаете, иногда бывает такие ситуации, что мы с вами только и живем за счет, выживаем только за счет нашей компании, друзей, или за счет лидера, или за счет пастора. Мы питаемся как бы энергию с них. А иногда Бог будет ставить тебе такую ситуацию, что Он обрезывает все эти вещи, чтобы ты один научился искать Его и впитать эту энергию прямо от Него. Потому что это самый надежный источник. Вы слушаете меня, да? Но иногда это не Бог вообще делает. Иногда это делает дьявол. Потому что иногда ты даже среди людей, ты в церкви, да, где у тебя 100 человек или 200 человек, а ты тебе все равно так одиноко, что такое впечатление, что никого вообще нет вокруг тебя. А это неправда. Многие люди только и мечтают, чтобы у них была половина того, что у тебя есть. Иногда это дьявол просто делает. А иногда у тебя 1000 человек вообще есть. Иногда церковь такая громадная у тебя есть. А ты одинокий. Ты чувствуешь одинокий. Ты вообще один. И не потому, что люди плохие. Ты смотришь, люди хорошие. Они тебе делают то, что ты говоришь им. А ты один. Хотя ты замужем. Хотя ты женат. Иногда вот дьявол просто начинает мыслями вот так доставать. Вот, братья и сестры. Особенно, когда ты лидер. Ты чувствуешь, я один, а я должен все равно идти что-то делать. Я должен все равно идти других вести. Я должен все равно идти других учить. Братья и сестры, мы все его проходим. Но есть дьявол в моменте, когда дьявол начинает тебя атаковать, что это ты единственный такой. И что ты не годишься как пастор или как лидер. Ты не можешь быть, у тебя ничего не получится. Ты один, ты вообще, посмотри на себя. Да? Бывает такие. Дьявол начинает тебя, потому что он уже тебя уничтожит. А если ты знаешь уже, что нет, у всех бывает. И я не буду поддаваться этому. И я выйду с этого состояния. В это время ищите Бога. Молись. Читай какую-то книгу. Кассеты какие-то слушай. Звони людей. Иногда просто тебе надо просто взять и звонить людей. Потому что вот большинство людей, которые зависимы от азартной игры, зависимы от порнографии, интернетовской или любви к порнографии, от художественных фильмов, эротики и так далее, это именно это чувство загоняет их сюда. И я вам скажу, сейчас в Америке 25% проповедников признались, что у них зависимость порнографическая. Особенно через компьютер. 25%. А это трагедия конкретная. И знаете, это очень просто происходит. Один, ты приходишь домой после службы или после группы, а никто же с тобой домой не ходит, не идет. Один, надо же чем-то заниматься, баловаться чуть-чуть, но расслабиться. В это время, слушайте, когда ты чувствуешь, что надо расслабиться, надо что-то лучше принять женское лекарство. А какое это женское лекарство? Поболтать с кем-то по телефону или... Не, потому что в это время тебе не хочется молиться, тебе не хочется, как это сказать, не читать Библию, ничего, вообще духовно ничего не хочется. Ну, честно, я вам откровенно говорю. Бывают такие вещи или не бывает? Вот просто надо принять женское лекарство. А что делать? Не надо начинать себя обманывать, что вот сейчас буду пробьюсь, промолюсь. Это ничего не проходит. Поэтому просто возьми список каких-то твоих друзей, с кем тебе приятно общаться. И наполни картошку. Короче, которые хорошие, духовные, лучшие. То есть, это может быть выход хороший. Или найди просто список твоих новообращенных, которые у тебя покаялись. Или которые у тебя в группе. Просто начинай наставлять их. И через это ты можешь очень сильно выйти. Вы понимаете, о чем речь идет? Но это лучше, чем самому. Вроде бы ты только из церкви пришел. И сидишь, и ты уже всех видел. Звоните, которые отпали от церкви. Звоните, которые нет рядом. Звоните, которые новообращенные. Когда ты начинаешь только давать жизнь, и жизнь начинает из тебя выходить, все. Поток пойдет. И когда поток уже пошел, значит все. Победа есть. Кто-нибудь слушает меня или нет? Четвертое, да? Четвертое, это самое, лекарство. Не лекарство, это
сцену, которую надо платить. Лекарство я один раз говорю за это. Это самое серьезное, я думаю, бывает, которые мы должны с вами научиться, как справиться. Особенно лидеры. Самая большая проблема лидеров, наверное, я думаю, самый большой такой неприятный момент лидерства в том, что все лидеры проходят через давление и духовные атаки. Вообще, нет, не то, что даже духовные атаки. Мы потом до духовной атаки дойдем. Нет, это нет. Давление и беспомощность, чувство беспомощности, безвыходности и беспомощности. Давление, безвыходности и беспомощности. Есть такие чувства, которые бывают, особенно лидерам. Кому-никому-то лидерам это обязательно, 100%. Когда ты просто чувствуешь, какие-то давления на тебя, ты даже не понимаешь. Иногда такие давления тебя, и цель эти давления, я вам скажу, как она выступает. Она приходит на тебя вот так, как чушь. То, что начинает видеть, не хочется молиться. И вам не хочется молиться. И вы начинаете чувствовать, что что-то спать хочется, да, дольше вообще. И вообще, что-то я вообще не могу, дисциплина нарушается сразу. Потому что духовная атака, во время духовной атаки человек не обуздан. Не духовная атака, во время давления, вот такие, человек не обуздан. Человек опускается руки опускаются. Понимаешь, что я говорю? Когда ты в духе, когда все класс, это одно. А вот здесь я говорю когда беспомощность, чувство, когда, ты просто уже думаешь, вроде бы, я уже все делал. И, ничего особенно. И особенно это чувство приходит к тем, у кого либо нет результата после их труда определенного. Результата нет. Или желаемого результата нет. Или перестали быть результаты. То есть были какое-то время, а потом, все, только тупик. И ты начинаешь, мысли начинают приходить к тебе разные. Что ты начинаешь, сюда сначала суетиться. Вот это сюда, что-то делать, третье, четвертое. И опускаешься руки. Как бы, усталость такая, безвыходность, то есть такая беспомощность. И вроде бы ты все проповеди уже знаешь, да? И ты уже знаешь все, вроде бы, ты даже не хочешь никому рассказать, потому что ты уже знаешь заранее то, что они скажут. Слушайте, если это бывает у кого-то из вас, то это нормально, я вам скажу. Кто-нибудь слушает меня или нет? Только не смей в это время бросать все и думать, что я уже все, не гожусь. Это как раз, что дьявол хотел. Кто-нибудь слушает меня или нет? Это как раз то, что дьявол хочет или хотел. Если такой ситуации, знаешь, что это просто период такой. Это просто нормально. Такие атаки все проходят. Но если бы все сдались бы, и если бы все, бы сказали, все, завязались бы, то никто бы ничего вообще не достигал. Помните эту ситуацию, эту историю, когда Иисус, две палки, я уже рассказывал однажды, два отпечатки ноги, да? Что когда ему тяжелее всего, он говорит, что уже все, уже умирает. Он думает, чего именно тогда исчезает второй ноги? Почему Бог? Именно тогда ты меня подводишь, когда мне тяжелее всего, а тебя нету рядом. А он говорит, нет, ребята. Именно тогда, когда тебе тяжелее всего, и ты думаешь, что меня нет, именно тогда я тебя ношу в руках. Потому что эти ноги одни, которые остались, не твои, а мои. Вы вспомните эту ситуацию, братья. Когда у тебя будут атаки, давление вот эти, да, прессинг эти. Братья, Бог как раз иногда порой ближе всего. Поэтому даже многие из вас можете это доказать. Иногда ты думаешь, что я никакой, я даже не промолился сегодня утром. И идешь на служение, или на как прет с тебе помазание. И второе, что дьявол хочет, чтобы ты имел, это вину какие-то, чувство вины, чувство несостоятельности. Не надо просто в это время научиться, знаете, что делать? Научиться просто падать в ожидающую руку Бога. Но есть ли кто-нибудь там, кого я мог бы как пример использовать?
Какой-то маленький, есть какой-то мальчик маленький? Ребенок, давай сюда, девушка. Ой, молодец. Это как отец, да? Когда вы чувствуете такое давление ужасное, да? И что все, ничего не получается. Вроде бы, вы вообще устали, вы даже не можете молиться все. То раньше молили, как пробивали с утра, а тут не то, что пробивать, даже рот открыть, это уже тяжело. То, что вам надо делать? Как тебя зовут? Аня. Аня? Как бы падай на мои руки, падай назад. Просто вот так, научитесь падать в ожидающую руку Отца. Это то же самое, что вы падаете, но руки благодати ждут вас. Падай еще раз. Его рука благодати ждет, его руки благодати ждут. Ожидающие руки благодати. Научитесь применять этот принцип. Есть рука его благодати. Ты уже никакой, все. Но его вот. Рука ожидающая, рука благодати его. Это есть благодать, проявление благодати. Вам надо, помогите, если сами. Вы поняли то, что я, или непонятно? Ты чувствуешь, что я никакой, я уже все, меня все, посекли, ноги уже все, летаю, уже все. Но знаете, что в это время... Yes! Аллилуйя! Можем кому-то тоже очень закрикнуть, аллилуйя. Есть руки его. Кто голосовал за то, чтобы мы говорили о трудностях сегодня? Значит, догадались правильно. Тогда просто падай. Падай спокойно. Не в грех, я имею в виду. Но... То есть в ожидающего руки благодати. То есть в это его благодать, который уже все. Он знает, он на месте. Он на месте. Он знает, что все нормально. Это временами. И слушай, и не важно, почему я и писал эту книгу, где она «Спасен, что дальше». Потому что, чтобы вы находились, выходить из той ситуации, и находили, знаете, какие принципы потом применять, чтобы опять медленно начинать потом подниматься и выходить и так далее. Что делать в такие ситуации? Ты не молишься, ты не можешь молиться, давление и все. Как будто ты в какой-то капачке ходишь, или каком-то, тумане каком-то ходишь. Ты никак ничего не можешь. Раньше ты приходил в церковь, тебя прет, ты радуешься, вау, классная церковь. То ты вообще уже не замечаешь никакую классную церковь, какие люди классные, люди не замечаешь. Просто привыкаешь к людям, все вообще и все. То тебя радуется, то, что приходишь, ты уже не радуешься, что ты приходишь. И очень многие люди начинают в таких моментах сдаваться, что, с меня не получится, я какой-то ненормальный, или что. Нет! Скажи, пускай мне кто-то укажет из пасторей, у кого такого не бывает. Или из помазанников, или из великан, у кого этого не бывает. Уже будут такие моменты. Только у некоторых даже будет несколько раз это в году, или даже в месяц будет по несколько раз. Но вы должны научиться положиться на благодать. Что не моими молитвами я спасаю себя. Или не моими силами, постами я себя достигаю успеха. Даже то, что я держу пост, это, или пощусь, или молюсь, это не это меня спасает. А потом Бог, просто его, я это делаю просто как дисциплина. Короче, такие моменты, что делать, когда такие вот давления, такие вот безысходности, что делать? Во-первых, надо обязательно продолжать делать те служения, которые вы выполняли, надо продолжать выполнять. Во-вторых, когда вы будете выполнять эти служения, надо знать, что не силой, не воинством, но что? Духом моим, говорит Господь. Что я никто. Господь, ты действуешь. Начните. В этот период Бог как раз хочет научить вас положиться на него. Он говорит, что надеющийся на Господа не поколебится навсегда, никогда. То есть вы должны начать веру вашу высвободить в это время. Потому что вы знаете, что я теперь уже никакой, ни по святости, ни по молитве, ни по дисциплине, ни по ничего. Вообще уже круглый ноль. И в это время вы начинаете просто иметь веру в его благодать. Третий.
должны быть у вас определенные приписанные режимы какие-то. Постарайтесь, просто сделайте максимум, чтобы из этого режима выполнять. Допустим, у вас режим молиться 2 часа в день. Старайся. Если ты не дотягиваешь, будут такие моменты, не дотягиваешься вообще. Даже до полчаса даже не дотягиваешься иногда. То ничего страшного. Ты просто поверь, возьми, полагайся на Господа, на Его благодать, вид благодать. Руку, ожидающую руку благодать в это время. Но продолжай пробовать. То, что прописано тебе, старайся наблюдать это. Если у тебя есть один день в неделю, как поста молитвы, или 2 дня в неделю поста, постарайся его держать. Но самая главная сила приходит в том, чтобы находить собрание молитвенные или поклонения, где другие люди ведут, как это сказать. Где, допустим, если другие люди молятся, ты можешь просто прийти и посидеть. Или очень сам молиться, ты можешь молиться. Очень сам молиться, просто сиди в этой атмосфере. Иногда тебе иногда даже не надо молиться, просто сиди и все. Но очень часто мы ожидаем от друг друга постоянно какие-то действия, чтобы, что ты должен молиться. Иногда даже не надо ему молиться. Я просто принимать сейчас. Вы понимаете, что я говорю? Иногда мы тоже начинаем контролировать себя, что на меня начинают смотреть или задавать вопросы и так далее. Ты просто научись тоже принимать иногда. Вы понимаете, что я говорю? Следующее. Обычно, когда такие атаки и так далее, не хочется считать. Нету силы даже книги читать. Но если, или даже Библию читать, иногда нет силы. И знаете, бывают такие. В это время научи, просто если у вас магнитофон есть, или еще кассету, просто кинь кассету, ложи кассету, просто пускай играет там. Набери силу дойти до кассеты какую-нибудь. Иногда даже это кажется тебе, что это самое тяжелое, как гору понимать вообще иногда бывает. Даже кассету ставить. Серьезно я вам говорю. Но иногда ты просто ложи его, сунь его, пускай крутит себе там, и переворачивай его, разные проповеди пускай звучит. И однажды, одно слово может ворваться в твой дух. И она тебя разрушает, это состояние. Вы понимаете, что я говорю? Или просто на проповеди сиди, приди просто и сиди, и слушай все. Не надо героизм проявлять, просто принимай. А многие начинают попадаться на то, что как я могу вести группу, когда я не помолился, сколько часов там или что. Тогда благодать. Но не думай, что это ты отступник уже. Потому что есть такие, которые говорят, я уже все отступник. Все, я уже отступил. Я уже все. Не стыдно на пастора смотреть. Причем тут пастор? У тебя тест небесный. Широкие благодати тебя ожидаю. Это если ты грешишь или что-то, вот тогда надо было прийти кому-то поделиться, чтобы за тебя помолить, чтобы вырваться с этого. Но если, я говорю за духовные, вы понимаете состояние, вы понимаете, что я сейчас говорю, да? Понятно, что я говорю? Это не грех, не за грех какой-то, что пьешь, куришь, втихаря. Я не об этом говорю сейчас. Это плохо. Это надо обязательно другому какому-то рассказать. Я говорю о трудности и цене, которые приходится нам платить. Понимаете меня, нет? Это я говорю о безысходности, это давление. Есть такие давления, моменты такие приходят часто. Это уже 4, да? Или какой? Да, это 4 уже, это правильно, да. Откуда приходят часто вот эти давления? Есть 2 источника. Первый источник – это внутреннее давление. То есть ты сам на себе возлагаешь определенные требования. И когда ты не дотягиваешь до этих требований, иногда это уже давление на тебя начинает приводить. Допустим, я хочу молиться, я хочу уединиться, я хочу поститься, а где-то не получилось, и ты начинаешь ходить в этом осуждении, это тоже давление. Или, допустим, ты знаешь, что у тебя есть завет своими глазами, чтобы не смотреть на что-то. И это давление на нас ушумашишь. Ты видишь, не от тебя зависит причины. Бакс попадался на порнографию. Или бакс попадался на какой-то, это самое. И ты начинаешь себе, это тоже давление. Вот это внутреннее давление есть. Но кроме внутреннего давления, есть тоже внешнее давление. Допустим, пастор говорит, надо 12 набрать. Разве это не давление?
тоже давление. Поэтому я понимаю те, которые уходят из церкви из-за этого. Потому что они не могут выдержать давление. Но успокойся. Не можешь выдержать, это же не обязательно. Я даже... Ну, ничего. Ты делаешь, что ты можешь делать. Но мы тебя поощряем, мы тебя просто ободряем. Но они, которые начинают брать это, как будто все, я уже все, я не могу ничего, я не могу ходить. Зачем тебе? Нет уже такого положения у нас в церкви, что не наберешь, мы тебя не признаем, или ты не член церкви. Нет, ты старайся, что ты можешь. Даже если ты не набрал группу 12, ты можешь все равно быть лидером. В служении или что-то другое. Но только ты не можешь быть лидером группы 12. Хотя бы 6 человек тебя должны. Ты все равно можешь себя найти. Не надо из-за этого на себе какие-то давления. Короче, есть внешние вот такие давления. Но важно, еще раз говорю, не то, что с тобой делают, а то, как ты реагируешь на него. Почему я это говорю и объясняю вам эти все моменты? Наши люди бывают сгорают, перегорают или загорают, перегорают. Получается, что вот такие давления приходят, они не знают, куда себя одеть уже вообще. Переходят в другие церкви. Это еще в лучшем случае. Это хорошо, если в другие церкви перешел. А если вообще в мир отошел, это уже хуже. Вот, значит, есть такие давления, да, от пастора, да, от церкви, но никогда не думайте, или от друзей даже, от коллег, от даже братьев, не потому что они хотят или они плохие, вы понимаете, что я говорю? Это потому что, это твое восприятие, короче. То есть важно, как мы себя чувствуем, во многом влияет не то, что другие делают против нас или на нас, а как мы воспринимаем это и реагируем. Поэтому не думайте, что человек плохо, или люди, надо избежать людей. Надо просто сказать, пастор, я прохожу такой момент сейчас. То есть, просто объясни нормально. Тем более, что я уже об этом сейчас открыто говорю и проповедую. Просто скажи, как раз я сегодня, какое число? Как раз 14 февраля прохожу. Это как раз сегодня, 13 февраля. 14 февраля прохожу. Момент такой. Просто это такой у меня момент пока. Такое время. Но я знаю, что я вот скоро выскочусь. Но даже особенно лидеры. Но разве это не давление? Когда нам надо постоянно принимать решения. Постоянно напоминать людей, чтобы что-то делали. Постоянно контролировать, чтобы кто-то брать ответственность за действие кого-то. Тот сделал, то не то сделал, то сказал, то не то сказал. Это тоже давление. И это все давление, они приводят нас иногда к каким-то тупикам, каким-то безвыходности, каким-то безысходности. И это нормально. Хорошо, даже если, вы знаете, есть такие моменты вообще, когда ты служишь Богу. И такое впечатление, я это проходил несколько раз, что небо закрыто, как будто небо становится железным, как будто Бог не говорит тебе ничего и все. То раньше ты можешь, ты знаешь, что ты с Богом ходишь, а тут ты даже не понимаешь сам, я с Богом хожу, или вообще уже отпал, или вообще уже произошло взятие церкви, вообще уже. Ты его не чувствуешь, То раньше помазание переживаешь только и купаешься в этом и все. А тут глухо. И ведь дождь не знаешь, что это моменты такие бывают. Вы понимаете меня? То есть не надо из-за этого себя проклинать и начинать искать, что я не то, что-то со мной не то. Вы знаете, ко мне вообще все приходят. Или ты, допустим, не исцелился от болезни какой-то, или что-то не было. Или ко мне приходят люди, пастор, что я не делаю, или как они говорят, что я не так делаю. Я же молюсь, что я не делаю. Почему ты должен себя осудить обязательно? А твоя совесть в чем-то тебя осуждает? Не осуждает, я все делаю. А чего ты тогда говоришь, пастор, может быть, что-то не так делаю? Почему именно в такой позиции, что надо себе пинать, надо себе... Может быть, надо тебе идти вообще в больницу, а не то, что ты что-то неправильно делаешь. Вы понимаете, что я говорю? То есть, желать, я имею в виду о том, что, давление может быть изнутри или из внешней, но они с разных сторон бывают. Хорошо?
Даже Иисус пережил в Гефсимане, пережил это давление. Хорошо, следующее, короче. И похоже, мы уже затрагивали чуть-чуть, но я скажу это. Это 5, да, пункт. Вот это тоже цена лидерства. Но вот все лидеры, которые когда-то состоялись, они все это проходят. И потому что проходят, это становится для них источники, друзья. Псалом 83, да, по-моему? 83. Проходя через долины слезы, они находят в нем источники. Вы превратите это в источник, друзья. 6 стих, по-моему, или 6 по 9 стихи. Вы должны превратить все вещи в источники. И это нормально. Следующий, 5. Это усталость. Есть 3 вида усталости. Есть духовная усталость, есть физическая усталость, и есть моральная усталость, или умственная усталость. Now, очень часто мы думаем, когда, конечно, самое понятное, это физическая усталость. Когда мы устали физически, все понятно. То есть, когда человек устал физически, а что тогда делать, когда ты ничего не делал, да? Ты ничего не делал. И знаешь, что ты спал сегодня не то, что 8 часов, а вообще 10 часов или 12 вообще часов. Но все равно ходишь, никакую, муму еще. Твоя воля расслабленная. Ты раньше постоянно где-то вырывался, где-то в дом, прорвался, где-то что-то, какие-то пробивался, не мог, постоянно что думал, что делал. А тут вроде бы кушаю нормально, не посту вроде бы. Порой посту бодрее, даже бываешь. И смотришь, не хочется ничего делать, да? Желания особого, не молиться нет, ни о Боге вообще говорить нет. Тем более поститься, только не о книгах посты вообще. Вообще Библию, вообще как будто рука не дотягивается и все. Не доходит рука и все. Что поделать? Что делать? Рука не доходит. Я знаю, что я с Богом общаюсь, могу молиться еще никак. Могу хотя бы ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. А вот чтобы до слова уже дойти, никак. Наверное, кто-то знает, о чем я говорю. Вот, когда это влияет на твое желание что-то делать, на твое пассивное, когда начинается какая-то инертность, да? Инертности, и когда это начинает быть какой-то валости, потери интереса, и какое-то нежелание, какое-то нервение, это может быть моральная усталость. То есть моральная усталость, то есть психологическая усталость. И что нужно делать в этот момент? Слушай, как раз это не время начинать какую Библию читать. Это как раз не время начинать поститься. Это время находить хороший отдых. И причем такой отдых, это время, когда это моральная усталость, значит, это время начинать не молиться, просто искать более общечеловеческие занятия. То есть, может быть, играть в футбол идти, или идти на охоту, рыбалку, или воздух идти гулять, или на калке можно кататься. Что-то, или просто пойти, просто в компанию куда-то развлечься, просто, или в ресторан семью пригласить, или с детьми, или с внуками, просто кого-то вызвать. Что-то такое надо делать душевное, как вам сказать. Вы скажите, как это? Что-то, которое, перемени занятие. Перемени занятие резко, или надо смотреть как мужчины, надо смотреть бокс хороший.
Или футбол посидеть смотреть. Или, ну, что-то такое. Или театр, да? Или кино. Но я, допустим, я сижу за боксом, говорю, я девушкам говорю, запиши мне бокс следующего. Я смотрю себе. С утра, раз в неделю смотрю. То есть, я отхожу чуть-чуть. Не потому что я устал, даже когда я не устал. И не надо ждать усталость, чтобы заниматься чем-то другим, чем, ну, как это сказать, да, чем молиться и поститься. Вы понимаете меня? Потому что иногда мы, христиане, начинаем обсуждать себя, осуждать себя, что мы что-то другое. Допустим, что мы идем в кино, смотреть, да, или, я не знаю, или театр, начинаем себе сами осуждать, как будто это уже вообще плохо. Нет, у тебя есть потребность еще социальная. Вот, когда есть такой моральный усталость, это когда тебе надо восполнять твои социальные потребности. Потому что если ты не будешь это исполнять, однажды ты просто взорвешься и все. Взорвешься по-крупному. То есть, либо ты устанешь просто от церкви, я вообще никуда не хочу ходить, все. И все, ты себя переклеил кислород. Или ты просто скажешь, вообще мне уже ничего не интересно, вообще я устал, я вообще ничего больше не хочу. Или ты вообще пойди и нагуляйся вообще. Это не дай Бог, разные вещи могут быть. Потому что ты вовремя не давал себе отдых. Кто-нибудь слушает меня или нет? Но когда это духовная усталость, когда это физическая усталость, понятно. В основном, когда физическая усталость, надо спать. Надо лечиться, в санатории или что-то такое надо проходить. Надо отдохнуть. Надо искать какие-то активный отдых. Заниматься, надо в основном спать, кушать хорошо. А если это духовная усталость, это было похоже на то, что я говорил. Просто садись где-то и просто кушай, вот набери пищи просто. Кассеты, просто ставь какие-то кассеты. И слушай, особенно кассеты, которые тебя вдохновляют. А вере, которые вспомни все, что тебя вдохновляло. Собери их и начни слушать. Это во-первых. Во-вторых, вспомни какие-то книги, которые когда-то ты читал, которые тебя очень сильно ободряли. Это есть духовная усталость. И начни их просто еще раз читать. Ты опять оживишься. Или найди своего любимого проповедника, или любимого пастора, и начни его материалы просто вкушать. И это тебя очень сильно поднимет. Кто-нибудь слушает меня или нет сегодня? Это об усталости. Так что это все нормально для лидера. И, конечно, в таких временах усталости надо обязательно ходить, где ты можешь принимать. Либо это физическое, или надо ходить на служение. Не делать что-то, не работать, не напрягаться, а просто принимать. Слово, дух, помазание. Потому что лидеры, они вообще занимаются больше, чем остальные люди. Поэтому это нормальная вещь. Во время усталости наберите силу, если у вас получится уединиться с Богом. Но иногда во время усталости надо заниматься спортом просто. Именно если это моральная усталость или физическая усталость. Последний пункт, который я хотел вам говорить сегодня, и трудности, которые у нас бывают с вами, это то, что как лидер, жизнь лидера принадлежит не ему. Она принадлежит, жизнь лидера, время лидера, и то, все, что есть у лидера, не принадлежит ему, а не принадлежит тому человеку, над кем он поставлен, кому он служит. Вот это может быть тоже тяжело. Поэтому я, как лидер, не могу выключить телефон у себя дома. Не могу отключить. Даже если каждую минуту звонит. Не могу, потому что моя жизнь уже мне не принадлежит. И это тоже цена, которую лидер должен знать, что он должен платить. От 2 часа ночи, от 3 часа ночи, от любое время. Потому что я лидер. Я живу для них. Они за мной следуют. Его время не его. Бог дал ему для них. Его дары и таланты не его, не ему принадлежит, а им.
Его опыт Бог дал, чтобы служить другим. Поэтому, как решить, как выйти из такого положения? У пастора должны быть графики. Нет, не пастора, у лидера должны быть графики и дисциплины определенные, и режимы. Допустим, желательно, чтобы у вас были режимы, сколько и во сколько вы молитесь. Желательно, чтобы у вас были режимы, когда и во сколько вы ложитесь спать. Желательно, чтобы у вас были режимы, когда вы уединяетесь. Желательно, чтобы у вас были режимы, когда и сколько вы занимаетесь словом. В день, в неделю. Желательно, чтобы у вас были режимы общения семьи. Когда вы возвращаетесь домой. Когда вас нету дома. Чтобы вы могли регулировать, когда вы можете публичным людям давать ваше время. Когда вы семье, и когда себе, и когда Богу. И старайтесь все это делать по балансу, чтобы был баланс. И приоритеты должны быть Бог. Ваше время с Богом никто не должен претендовать на это. Ваше время с семьей второе место. Третье место уже может быть людей и себе. Вообще-то настоящий лидер принадлежит не себе, слушайте внимательно, а своему поколению. Если вы будете так мыслить, вы можете повлиять на целое поколение. Если ваша жизнь принадлежит поколению, значит, она принадлежит вашей семье в первую очередь. Итак, нельзя стараться или стремиться спасти весь мир и потерять свою семью. Еще раз возвращаться. Сколько пунктов? 6? Скажите мне их. Первый. Пастор Наташа, подойди сюда, пожалуйста, на сцену. Первый. Какой? Не спешу. Личная жертва или жертва личной жизни. Это первая цена, которую приходится нам платить. Жертвовать личную какие-то удобства, личной жизни, личная жертва. Второе. Отверженность. Бывает такое или нет? И но спокойно относитесь к этому. И не начинайте быть злыми на весь мир. Слушайте, если вы поймете эти все вещи, Бог вас освободит, ребята, слушайте внимательно, освободит вас от обиды на людей. Вы можете более спокойно жить, с пониманием, радости, счастья, то есть без каких-то эти все заторможенности. Третий. Одиночество. Бывает такое или нет? Четвертое. Не слышу. Давление, безысходность. Да. И безвыходность. Следующее. Усталость. Какая бывает? Духовная, душевная и физическая. И последняя. Жизнь лидера принадлежит не себе, а тем людям, кому он служит. То благодарим Богу за эту тему сегодня. Стоило или не стоило? Все, подождите, церковь. По поводу Джона Максвелла. Если вы не успеете записаться на этой неделе, все. Я хочу вам сказать, что другие люди, члены других церкви уже записываются. Я еще не знаю, что с ними делать. Но вот пастор Борис, я ему уже обещал потихонечку, что дойдется до него. Послушайте в минуту. Пастор Наташа хочет вам 2 слов сказать по поводу этой программы. Вы знаете, я вижу, что Бог дает большой шанс. Допустим, вот вчера у нас здесь было 2 служения. И сегодня посмотрите, сколько лидеров. Мы вчера с пастором Сандеем поехали на 3-е служение в Дом офицеров, где Джон Максвелл проводил служение для всей Украины. И там было где-то около 2000, да? Где-то около 2000 человек. Это приехали люди с Украины, и это еще были как бы на фоне общегородского Киевского. Там были из нашей церкви. Но то, что он увидел, Джон Максвелл, здесь, этот дух, этот потенциал, эту жажду и желание, вот это побудило его сделать нам такое предложение. Бог дает шанс Украине. Если мы не возьмем сегодня ответственность за это, мы его просто упустим. И Бог возлагает ответственность. И вы только посмотрите. Буквально недавно пастор Сандей говорил о том, что он собирается за 2 года поднять 5000 лидеров и 1000 церквей. Да?
5000 лидеров, 1000 сердец. Я сидела здесь, я еще за сердце не взялась. Я прокрутила все эти 10 лет, пока он поднимал всех нас, эту махину, и этих лидеров. Думаю, Боже, это опять все сначала. Опять это все закручивать. Где же он возьмет эти силы? И вы представляете, вы посмотрите, приезжает Джон Максвелл и сам предлагает. Ему платят такие сумасшедшие деньги, человек с такой высокой занятостью, с таким востребованием других людей. Его разрывают все страны. Он приезжает сюда, Бог располагает его сердце, приходит к нам на служение и сам предлагает пастору Сандею 2 раза в году проводить вот такую лидерскую школу. Школу, в которой не все могут попасть и записаться. Это огромная привилегия. И нам, это не просто он это захотел, Бог ему сказал. Это значит, Бог видит каждого из нас. И тех, которые сзади сидят, и тех, которые впереди сидят. Это значит, Бог видит, что в нас есть этот потенциал, который может поднять Украину на ноги. Вы понимаете? Это не просто школа, которая поможет нам стать пастырями. Это школа, которая поможет каждому из нас просто состояться. И посмотрите, как говорил Роман здесь. Он понял, что он пастор для тех, с кем он связан. Он стоматолог. Допустим, для своих клиентов он пастор. Поэтому пусть вас не отпугивает, и вы не думаете, что это просто специфическая школа подготовки пастырей. Это школа подготовки пастырей для всех людей и для всех народов, и для бизнеса, и для культуры, и для науки, вы понимаете, и для духовности. Поэтому очень важно воспользоваться. Откровенно говоря, я очень удивлена тем, что записалось всего 500 человек. Слушайте, это просто, это стыдно. Пастор Сандей очень мягкий, очень лояльный. Я не такая. Я у себя в церкви сказала, что сейчас мы переходим на новый уровень. 10-летку мы закончили. Мы поступаем всей церковью в вуз. И теперь членами церкви будут считаться только лидеры. И это в самом деле так. Я вам скажу, так оно и будет. Нам нужно просто тянуться к этому. Правда ведь? И мы сможем. Тем более, что Бог, я не знаю, но такое благорасположение к нам. Это трапеза. Это и есть вот этот вот ужин. Это начало этого шикарного ужина, который Бог для нас приготовил. Поэтому каждому из нас нужно принять это решение. Тем более, что мы уже к этому подготовлены. Вот эта система 12, это детский лепет теперь. Нам теперь надо набрать 25. Спасибо, пастор Наташа. Надо же еще нам домашнее задание записать. Да, давайте быстренько, это будет немного. Запишите, пожалуйста, 3 домашних задания. Первое. Выполнить задание практикума в зеленой книжечке. Первое. Выполнить задание практикума. Второе. Молитвенно изучите свой конспект и запишите в тетради. Молитвенно изучите свой конспект и запишите в тетради, какие трудности вы проходили или проходите. Какие трудности вы проходили или проходите сейчас? Какой была ваша реакция? Какие трудности вы проходили или проходите? Какой была ваша реакция? Как теперь будете реагировать на подобные ситуации? То есть вам нужно проанализировать. Если в настоящее время какие-то трудности или в прошлом были, проанализируйте, какая была ваша реакция и как вы будете реагировать теперь. И третье задание. Если вы помните, на 3-м уроке давали задание написать план самообразования, режим молитвы, изучения Библии. Третье задание – дополнить этот график. Внесите в него, в этот план, время для отдыха. Определитесь, время для сна, время для развлечений душевных. Третье задание – дополнить свой график, режим дня. И заодно проверьте, как вы исполняете то, что вы запланировали. Все. Спасибо. Вообще-то по поводу Максвелла.
Пастор Наташа, чтобы вы знали, что это неправда, что 500 человек, это слишком много. У нас два дилеммы сейчас. Если 500 человек, если 3000 из Киева соберутся, тогда мы исключаем все наши душевные церкви. А у нас 300 с чем-то душевных церквей. Наоборот, надо было, получается, по 10 человек по 7 душевным церквям. То есть два вопроса такой, в чем заключается. Делать только для Киева или сделать для всех посольства Божьих? В общем вопрос. А если сделать для всего, тогда надо, наоборот, Киев уже уменьшить. И сделать, короче, надо подумать нам об этом. Господи, именем Иисуса. Во-первых, прошу прощения у вас, братья и сестры. Каемся. Но надо было это донести все до конца. Господи, я молюсь за крепость для всех, кто устал, для всех, кто переживает одиночество, для тех, которые переживают какие-то чувства отверженности, для тех, которые чувствуют какие-то давления духовные, моральные, именем Иисуса, душевные. Мы запрещаем всякие дела дьявола, и мы провозглашаем благодать. Пускай ожидающая рука благодати Божией покрывает всех твоих служителей, Господь. Дух Божий, покрой нас благодатью своей. Подкрепи нас духом, душой и телом во славу Твою. И весь народ Божий скажет. Все, обнимаю. Будьте благословенны с Богом.